Доброе утро, друзья! Просыпаемся, солнцу улыбаемся. Предновогоднее утро. Сегодня какое у нас число? Уже 28-е, суббота. Ксюшенька у меня. Ксюшенька закончила четверть. Отлично. Какие оценочки у тебя, Ксюш? 5. Ну-ка, что ты сегодня попросила на завтрак? Рисовую кашу. Рисовую кашу. Вот так вот у нас все оформлено. Итак, ну-ка лицо красиво делай. Ксюш! Вкусно! Какао будешь пить? Олень шикарен. Покажи, что родители и бабушка тебе купили. У тебя это уже третий гаджет. Опять ухватила. Мне Хочешь выпала стряпать? какая-то Можете лягушка для покупать. бабушки. Да? Ксюша какие-то ставит эксперименты. Так написано, да, в холодную воду? Ну, как-то так. Вот так вот она у нас плавает, лягушка. Баба собирает лягушек.